Знаешь, мама, сразил меня тяжкий недуг. Все мне кажется в жизни пустым, незначительным, мелочным. От меня отвернется вот-вот мой единственный друг и уйдет от меня навсегда, моя бедная девочка. Знаешь, мама, устал я от жизни такой бестолковой, бессмысленной. Мне бы дернуть на море, да нету для этого средств. По-хорошему, мама, мне нужно собраться с мыслями. Сколько грустью своей родных искалечил сердец. То ли эта дурная зима так меня изувечила, то ли жалость к себе, то ли время крадущая лень. Знаешь, мама, я часто мечтаю о вечности, а особенно ночью, когда на меня опускается тень. Плачет мама и шепчет мне ласковым голосом, теребя на иссохшей руке золотое кольцо. Знаешь, сын, в этой жизни бывают и светлые полосы, и святая улыбка. Ее озарило лицо.